Доброго времени суток, дорогие друзья! Сегодня мы будем смотреть о нем, что ему стучит, что ему гремит, кто или что ему дверь открывает, кто или что на порог ступает, кто его побеспокоит и кто или что его успокоит. На этом канале мы всегда смотрим о нем, о мужчине. А я благодарю вас за лайки, за комментарии, за подписку на канал, за донаты, за то, что вы делитесь моими видео со своими знакомыми. Для того, чтобы вы определили, подходит ли вам этот расклад, внимательно послушайте сигнификацию, то есть как вас видят карты Таро. Карты Таро видят, что вы из очень изобильного рода, то есть вы из очень хорошей семьи, изобильного рода. Возможно, вы находитесь в семье или находились в семье. То есть вы не одинокий человек. Возможно, вы переехали, совершили переезд, смену места жительства. И также карты говорят, что, скорее всего, вы в энергиях Верховной Жрицы. То есть очень мудрая женщина, обладающая дарами. Женщина, которая обладает даром предвидения, ясновидения, предчувствия, то есть с хорошей интуицией. Вы проходите состояние трансформации, то есть ваша жизнь меняется. И бедность, одиночество, родственники. Вы выбираете, что же в вашей жизни останется. Все меняется. Колесо фортуны, колесо судьбы. Вы получаете новые знания, новости, или в вашей жизни присутствует ребенок, или вы чему-то обучаетесь, или этот ребенок обучается. Также карта говорит, что в вашей жизни может все наладилось, ситуация прояснилась, или это присутствие взрослого сына. Возможно, вы исцелились от какой-то болезни. Также карта говорит, что дело ваших рук, какое-то увлечение, оно уже стало бизнесом, то есть оно приносит вам деньги. Также в вашей жизни был меценат, который мог радовать вас деньгами, ну, а мог и не радовать. То есть периодически вы с ним обменивались, возможно, информация и деньги, ну, вот что-то такое. Вы сейчас совершенствуете свое мастерство и выходите в энергии победителя. То есть какое-то время вы будете на коне. В вашей жизни был обман или измены. Возможно, человек, вторая ваша половина, мужчина, на которого мы смотрим, был очень сексуальный и незрелый. То есть он легко мог менять своих сексуальных партнеров. И этот период продолжался долго. И, возможно, вы выбирали. Также этот человек мог подстрадывать по мужской части. Да, он был очень хорошим, любвеобильным. То есть, скорее всего, вы его любили, и он вас любил. Но очень много он ездил, совершал поездок. Возможно, также было в вашей жизни магическое влияние на вас. Мужчины тоже иногда делают порчи. Вот. И присутствовал другой герой, который заставил вас страдать. Другой король посохов. Человек очень сексуальный. Но благодаря этому страданию в вас воспиталась сила духа. То есть вы научились управлять этой силой, вы стали искать знания и начали новую жизнь с чистого листа. Возможно, пошли в новую дорогу, возможно, поменяли работу, возможно, просто бросили работу, возможно, отношения бросили, потому что на вас вот все время идет колдовское влияние третьих сил. Вы получили какую-то денежную сумму и не без борьбы, скажем так, получили ее, но она помогла вам развить у себя состояние человека очень мудрого,
То есть появилась у вас возможность делиться своими знаниями с какой-то группой товарищей. Возможно, вы разочарованы в любви и ищете справедливости, и эту справедливость вы нашли в тихом, спокойном месте. Возможно, вы приобрели недвижимость и можете предаваться там отдыху, развлечениям, можете вкусно покушать, вот отдохнуть. И эта стабильная ситуация в вашей жизни на какое-то время будет. Ну, вот такая ваша характеристика. Если в этом раскладе есть информация о вас, значит и расклад о мужчине также будет предназначен для вас. Итак, подумайте о своем мужчине, о котором вы хотите узнать информацию. И мы сегодня посмотрим, что ему стучит, гремит, кто или что двери открывает, на порог ступает, кто или что его побеспокоит и кто или что его успокоит. Ну, вот такой традиционный цыганский расклад. Итак, смотрим. Стучит, гремит, двери открывает, на порог ступает, кто побеспокоит и кто или что его успокоит. Смотрим на вашего мужчину. Он строит планы, стучат ему какие-то небольшие деньги или новости. Эти новости от королевы Пентаклей, возможно, от его бывшей супруги или настоящей, если она у него есть. Также это может быть и незамужняя женщина. Вот он поговорит с ней, скорее всего, в каком-то мессенджере или по телефону и будет строить планы. То есть человек выздоравливает и строит планы на будущее. Вот разговор с этой женщиной к нему стучит. Возможно, женщина сама попытается к нему дозвониться и узнать, как у него дела. Что же нашему герою или кто гремит? А гремит ему переезд или встреча с каким-то горячим мужчиной. То есть у него хлопоты будут по поводу переезда и завершения ситуации опасной. То есть он находился, скорее всего, в опасной ситуации. И сейчас эта ситуация опасная завершается, и он переезжает. Он получает результат. Ему вот такое гремит. Переезд. Двери открывает. А двери открывает ему родственник, скорее всего, его брат. И, возможно, даже сын, ребенок. Вот эти люди ему открывают двери. Они находятся далеко, на расстоянии. И вот этот человек преодолеет расстояние. Это его мечта встретиться с этими людьми. Скорее всего, это будет брат, родной и ребенок. Исполнится эта мечта. На порог ступает, а на пороге у него праздник. Праздник в компании, радость, отдых, получение каких-то подарков, также работа руками. Человек будет совершенствовать свое мастерство, человек будет строить новый бизнес, торговый или в интернете. То есть человек строит планы, и уже его бизнес приносит первые благоприятные результаты. Что же этого человека, кто или что этого человека побеспокоит? Но длительное время этот человек ничего не знает о женщине постарше. Это может его мама быть или тетя, старшая сестра. И человек беспокоится, потому что он хотел бы прояснить для себя эту ситуацию, которая для него сейчас является тайной. Он хотел бы узнать новости
от этой женщины. Это его беспокоит. Что его успокоит? Кто или что? А успокоит его мужчина. Может быть, это религиозный деятель, а может быть, это человек, который соблюдает законы. То есть это может быть юрист, какой-то человек, который занимается правом. Вот. Благодаря этому человеку наш герой будет чувствовать себя победителем. Вот таким, которому даже люди будут завидовать. И благодаря этому человеку он сможет получить какую-то энергию, ну, деньги, скорее всего, идеи, которые помогут его продвижению в дальнейшем. То есть человек в дальнейшем будет победитель на коне. То есть у него начинается новая жизнь. Вот такой получился расклад. Если вам понравился расклад, ставьте лайк, пишите комментарий, нажимайте на колокольчик, присылайте донаты. Буду рада любой вашей активности на моем канале. А на этом я говорю вам до свидания. Желаю вам и моему каналу добра и процветания. До новых встреч!